В Нижнем Тагиле по программе ремонта тротуаров в этом году восстановлено более 25 тысяч квадратных метров пешеходных дорожек. Это 17 объектов. Завершена реконструкция тротуара на улице Красноармейская от моста до перекрестка Космонавтов. Теперь это светлая, комфортная и безопасная дорога. Здесь полностью обновлено дорожное покрытие и бордюры. Уложено 5 тысяч квадратных метров асфальта. Тагильчане уже оценили обновленную дорожку. Комфортнее стало. Тут же вообще пройти было невозможно, сейчас будет хорошо. Все нравится, здесь всегда гуляем, с коляской вот гуляем. Все хорошо. Хорошо, широкий, удобный, не то, что в тот раз был узенький. Сейчас здесь очень удобно кататься на велосипеде. Вот недавно ездила на новеньком. Очень гладкая поверхность. Вообще не трясет. Там, если пройти к парку, там было очень много весной луж. Вот, и, в общем, там очень было сложно пройти. Сейчас там сделали повыше, в общем, достаточно очень хорошо. Спасибо вам. На Красноармейской активно ведутся работы в рамках проекта «Светлый город». Меняются опоры освещения. Новая степень освещенности дороги. Возможность регулирования степени освещения дороги. Соответственно, безопасные места пересечения проезжей части, пешеходные переходы. Вот эти моменты мы практически здесь завершаем. И, конечно, это большой объем работ. И очень здорово, наверное, что наши подрядчики так достаточно качественно завершают эту работу перед зимой. Напомним, что ремонт тротуара на Красноармейской выполняли работники Тагилдорстроя. Деревья и газоны подрядчики посадят уже следующей весной. Остался один момент, связанный с этим тротуаром. Лестничный марш в районе гормолзавода. Мы в этом году, наверное, также силами наших подрядчиков реконструируем там ограждения перильные, чтобы можно было в зимний период нормально перемещаться. А потом уже на следующий год также будет заменен сам полотно лестничного марша. Масштабная переделка тротуаров в Нижнем Тагиле продолжится в 2019 году. В планах ремонт 10 пешеходных дорожек на улицах Краснознаменная, Учительская, Перова, Калинина и других.